Дерево любви выросло в Заводоуковске. Новый арт-объект установлен возле дворца бракосочетания. Это подарок от местных кузнецов. Дизайном и покраской занимался директор мастерской, а саму конструкцию на протяжении нескольких месяцев делали работники. В прошлом году эти же мастера изготовили символическое сердце «Я люблю Заводоуковск», а через год пообещали преподнести новый подарок, но уже не по заказу, а бесплатно. У «Дерева любви» теперь постоянные фотосессии. Было несложно, потому что мы занимаемся этим, а по затратности 1070, наверное, оно обошлось нам. Мы бы не хотели, чтобы вешали на них замки. То есть это все-таки центр города, и пусть на мостах вешают.